пустынного моря полночного юноша грустный стоит. В груди тревога, сомнением полна голова, и мрачно волнам говорит он: «О, разрешите мне, волны, загадку жизни, древнюю, полную муки загадку, уж много над нею трудилась голов. Голов в колпаках с иероглифами, голов в чалмах и в черных с перьями шапках, голов в париках и тысячи тысяч других, голов человеческих, жалких, бессильных. Скажите мне, волны, чем жив человек? Откуда пришел он, куда пойдет? И кто там над нами на звездах живет?» Волны журчат своим вечным журчанием, веет ветер, плывут облака, блещут звезды безучастно холодные, и ждет ты безумно.